Пожелаю успехов, я рядом. Чем могу Спасибо. Не могу тренировать, состав ставить, ты знаешь. А все остальное будем работать и, надеюсь, будем добиваться вместе результата. Такие события, они, естественно, исторические. Почему? Потому что с сегодняшнего дня приступает к работе Александр Хацкевич. И у него амбиции желание принести этому клубу новые титулы, поставить качественную хорошую игру. И я надеюсь, что у него все получится, он берет боеспособную команду, мы с ним об этом говорили, то есть я вам скажу откровенно, что он знал команду, он мне приводил примеры даже, когда мы играли на сборах и называл вещи, когда показывали наши футболы на сборах в интернете. То есть он знает команду, он досконально знает наших игроков, Естественно, все, что зависит от меня, по мере возможности мы будем помогать. Там, может быть, удастся усилить какие-то позиции нам. Естественно, есть хорошая молодежь, которую Александр тоже знает. Но я надеюсь, что мы вернем себе те места, которые всегда, за которые всегда должно бороться Киевская Динамо. Но я остановился на кандидатуре Александра Николаевича, потому что мне импонируют его взгляды на современный футбол. Точно так же, как мне импонировали взгляды на современный футбол Сергея Станиславовича. Я считаю, что я не ошибся. Почему? Потому что он дал очень многого, многое клубу Киевского Динамо, пять титулов и выход из группового этапа в Лигу Чемпионов в первый же сезон, это уже говорит о многом. Поэтому задачи стоят. Александр Николаевич с ними согласился. Это прежде всего первостепенная задача это попасть в этом году в Лигу Чемпионов. И, естественно, выиграть золотые медали, выиграть Кубок страны, бороться за все титулы, которые на сегодняшний день э -э, команда Киевского «Динамо» должны стоять вот в этой приемной, копии. эти, а все остальное должно стоять в музее. Естественно, мы будем на это работать, и я надеюсь, что все получится. Контракт подписан на два года. Это была наша согласованная позиция. В этом контракте прописаны все условия, какие прописываются у футболистов, у главного тренера. И поэтому, я вам скажу откровенно, мы с Сашей проработали много лет, когда я был президентом, он был футболистом. У нас полное доверие, и он работал в нашей молодежной команде у нас на этот счет не было никакого вопросов мы с ним два дня обсуждали как сделать нашу команду сильнее мощнее чтобы наши болельщики те кто испытывает сегодня скепсис по отношению допустим назначению главного тренера поверили в то что этот главный тренер принесет многого нового и сделает команду такую которая будет радовать игрой наших болельщиков.